Нам всем, ребята, нужно, нам и вам, россиянам, обязательно работать над тем, чтобы дать понять гражданам России, что ну, Украина – это другая страна. Она абсолютно мирная. У нас есть тоже и левые, и правые. Есть те, которые категорично там против россиян. Но на самом деле их маленький процент. Вот «Свобода», партия «Свобода», парламент менее 3% набрала, 1,5, кажется. Даже не последний раз, а предпоследний. Один раз они были в парламенте. Меньше одного, Люба, меньше одного. Даже меньше одного. Speaking from a place of over 20 years of political experience, including on presidential campaigns, is the power of the personal story that is missing from Russia right now, as the censorship has gotten so strong, and how can we better not just help Ukraine but also help amplify the voices of Russians who are demonstrating, what is their perspective, what is their personal story, how can I with like. I only have about 100,000 Twitter followers, but how can I help promote this and have access to everyday life and of what's really happening there? Because what Putin is doing is he's trying to, obviously Ukrainians are very angry right now, but he's feeding off that anger and he's causing that division, and the media is not able to capture that human perspective. So how do we better, especially given the amount of access that Russian Americans have access to in Russia, how do we help amplify these stories so that we can show that what's really happening and help humanize and show perspectives and show hope that there is an actual, you know, opposition that's going on. I just want to give a quick example. When I was on John Kerry's presidential campaign, one of the most effective and viral emails we had went out when I sent out an email to his full list asking, tell us why this is important for this election for you. And the story that we captured and we presented in the first person was a woman who was in her 80s voting for the first time because she saw the election as important. And people love that human perspective. And I feel like that's what's missing at a grand scale. There's a way to help flood these stories and show something different than the narrative that Putin is trying to drive and further the divide. Alexandra, yes. thank you very much. I was actually going to speak about that, trying to address the same issue. There has been a tremendous amount of opposition to war from the Russian community here in the United States. Right. And yeah. I have just signed one more letter by academics, by highly trained and very visible members of academic community here in United States of Russian origin, and also there has been a very significant opposition in Russia to the war, and it has been wider than any protest that has been that we have witnessed throughout the 20 years of Putin. Есть русская диаспора академическая, многие из которых, добавлю здесь, это двойные граждане России и Соединенных Штатов. И я знаю уже очень большое количество обращений, appeals и тому подобное, заявлений разных профессиональных союзов, просто людей российской диаспоры здесь, в Соединенных Штатах, и в частности подписала только сегодня одно из них. И кроме того, беспрецедентное количество обращений, вернее, воззваний против войны с призывом немедленного ее окончания и вывода российских войск внутри России самой. И это перевешивает на весах голосов, перевешивает все те верноподданнические и абсолютно низкопоклонские поддержку президента и тому подобное, которые исходят от российской там академической верхушки, ректоров университетов крупнейших и так далее. Это просто тонет в море. 200 ректоров подписывают письмо с поддержкой Путину, а 7 тысяч или 8 тысяч подписывают воззвание против войны.
Так что вот все это собрать как бы вместе, собрать, создать такой пул, так сказать, общественного мнения, который куда-то предоставить тем силам в Конгрессе, в администрации, которые могут из этого печь какой-то, какой-то импульс. Теперь, наверное, Павел просил слово. Павел Сулендзига, сопредседатель совета тоже нашей ассоциации правозащитной, и у него своя организация фонд развития малочисленных коренных малочисленных народов. Пожалуйста. Спасибо, Дмитрий. Я хотел бы всех поприветствовать. Я хотел бы немножко также рассказать, что делает вот наша организация. Естественно, мы в основном работаем под вопросом, связанных с коренными народами. Первое, что мы сделали, вот, то, что связано с войной, которую развязал в Украине, это мы сейчас создали комитет коренных народов и сделали заявление, потому что это была наша реакция на то, что организация, которая должна, в принципе, представлять и защищать права коренных народов России, она поддержала войну в Украине. Она поддержала Путина. Но для нас не секрет о том, что эта организация, в которой я принимал участие при ее создании, я когда-то ее возглавлял. Эта организация с 2013 года, она полностью находится под контролем ФСБ и администрации президента. И поэтому мы считаем, что они не выражают, эта организация, интересы коренных народов, мнения коренных народов. И поэтому вот мы создали такой комитет и опубликовали свое заявление против войны, против того, что творит Путин сейчас на Украине, в Украине и так далее. Это первое. Второе. Ну, мир коренных народов, это как бы тоже есть вот, это своего рода некое вот сообщество, большое сообщество по всему миру. Есть международное движение коренных народов, и мы сейчас ведем с ними большую работу по разъяснению. Мы объясняем, что происходит, мы рассказываем им, что происходит, потому что, к сожалению, они очень плохо знают, что происходит. 29 марта мы организуем два концерта благотворительных. Концерт, это концерт моего сына, он у меня оперный певец, живет в Нью-Йорке, и вот он дает два благотворительных, один концерт он будет проходить в одной из школ штата Мэйн, где мы расскажем как раз вот детям, да, студентам о том, что происходит сегодня вот в Украине. И второй концерт он уже будет в одной из церквей Мэйна, где это уже как бы по просьбе вот, людей, которые помогали организовывать, что многие вот, мэйновцы хотят внести какой-то свой вклад и финансовый и так далее вот, в помощь Украине. И этот концерт будет вот, как раз организован второй. И мы планируем, мы сейчас уже договорились, мы планируем, что у нас будет во время концерта прямое включение с Украиной. Мы сейчас общаемся вот там с рядом просто обычных людей, которые время вот находятся под бомбами, которые находятся в городах, которые подвергаются обстрелам. И если все, ну, нормально, то они просто выйдут на связь во время концерта. Мы также сейчас занимаемся помощью российским правозащитникам, народам, которые находятся в большой опасности, попали под репрессии. Мы провели митинг 27 февраля в Атланте. Митинг был заявлен именно от русской диаспоры. Я считаю, что это очень чрезвычайно важно в данной ситуации, да.
Мы планируем в ближайшее время еще повторить, проводить такие митинги. Вообще очень важны локальные акции. Пусть их будет много, пусть они даже будут малочисленны, но они должны быть. Мы там зачитали свое обращение гражданам России по поводу всей этой ситуации, что мы просим их не молчать, говорить об этом, выходить на улицы своих городов. Это тоже чрезвычайно важно. Это как раз касается вот этой работы изнутри, о чем Ирина говорила. Я с ней полностью согласна, как гражданин страны, которая является сейчас агрессором. Вот. То, что там должна проводиться колоссальная работа по просвещению граждан, потому что то, что там происходит, это просто, ну, действительно все зомбированные. У меня других слов просто нет. Вот. То, что касается предложений, которые здесь прозвучали, я тоже полностью поддерживаю. Вот то, что Татьяна предложила касательно пула общественного мнения. То есть, может быть, как-то детально уже это обсудить и конкретно начать в этом направлении создать какую-то группу, работать. Вот, это очень хорошее предложение. В этом месяце, в марте, нашей вот, общеамериканской правозащитной ассоциации исполнилось 10 лет, да, но тут, так сказать, нас отвлекло много, и прежде всего война, поэтому все планы, которые были, так сказать, это как-то отметить и попросить, они, естественно, откладываются. Но, тем не менее, пользуясь этим, я хочу обратиться ко всем, кто у нас здесь, особенно тем, кто вот с кем мы вместе работаем давно и кто себя относит к нашему сообществу. Пожалуйста, старайтесь упоминать на работу нашей организации, потому что мы действительно первые и единственные на тот момент в течение долгого времени, кто выступил против захвата Крыма в 2014 году, 1 марта 2014 года. И все эти линки на нашем сайте и теперь на первой странице. И в это вложена большая работа. А, к сожалению, в нашей комьюнити, в отличие от украинской, в отличие от многих других, в нашей комьюнити эти организации, эти структурные работы, она вся умирает с уходом людей, которые это создавали, и следующие начинают все заново с нуля. Ну, как представитель украинской комьюнити в Атланте, хочу сказать, что наш митинг, который был за день до вашего митинга, был огромный, и прессы было очень много, внимания было очень много. Но я хочу сказать, что тот митинг, который организовала Юля, несмотря на то, что он был намного более немногочисленный, количество внимания, которое он к себе получил от журналистов, от проходящих мимо, был абсолютно сумасшедший. Почему? Потому что вы представляете точку зрения, которую люди не ожидают. Вы представляете точку зрения, которая не совпадает с шаблоном, которая не совпадает с плохими ребятами, хорошими ребятами. Вы себе представляете то, чего, ну, как бы, да, мы украинцы, мы можем там стоять с флагами всю дорогу, да, но вы, когда это происходит от вас, это совсем другое освещение этого всего и совсем другое количество внимания. Поэтому то, что вы делаете, это крайне важно. А вот и спасибо вам огромное, это привлекает очень много внимания, пожалуйста, продолжайте и дайте знать, чем можно помочь и как присоединиться. Я бы очень хотела вот все самые маленькие митинги, самые маленькие ваши выступления, я буду их среди украиноязычных, среди своих украинцев распространять, потому что мне хочется, ну нам здесь в Америке русскоязычным вам не страшно. Моим друзьям, ну они пока мне, знаете, я написала своим, послала своим одногруппникам некоторые письма и видео, они мне прислали фотографии с вечера встречи с выпускниками. Я не обиделась, я поняла, что они получили то, что я им... То есть они не могут ничего другого написать, наверное. Ну, пока боятся, но я верю в то, что когда-нибудь перестанут бояться. То есть, ну вот, пожалуйста, присылайте свои там видео и все эти вот выступления. Мы будем среди украиноязычного населения тоже отправлять их, потому что это нужно сейчас. Сегодня это будет нужно завтра, если не сейчас. Чикаго, Элла Зибицки. Добрый день всем. Я не могу сказать вам всем, как я благодарна за вашу работу. Вы делаете намного больше, чем это можно было представить. И Дмитрий прав. То, что вы делаете, не освещается особенно нигде. Я сказала своим друзьям, что I'm part of the group, но они никогда и не слышали. И приходилось распространять буквально вручную. Я здесь больше 40 лет.
Я никаким образом не представляю Беларусь, я ее не представляю, не хочу и близко к ней не подхожу, хотя делала с ней бизнес стратегический. И, может быть, я этого не понимаю еще, я не увидела глубоко. Хотелось бы направить какую-то одну точку и пробить ее, вот как бы серьезно. Все, что я могу сделать для Украины сейчас, я помогаю морально и финансово. Финансово я помогаю, ну, практически нет такой группы, куда бы я что-то не послала и каким-то образом не поддержала. У меня день рождения подходит, я тоже сделала фандрейзинг. И, к моему удивлению, люди собрали сразу довольно много денег за один день. Я была просто потрясена. Мобильный. Я просто столько подчеркнула вот, полезного, например, из сегодняшней встречи, что я вот есть в группе там бывших народных депутатов Украины, потом в группе «Украинское войско». И я непременно в Facebook что-то там отправлю, как вот россияне Атланты там выступали против не когда-нибудь, а 28 числа, то есть на 4-й день войны, не через месяц. То есть это очень важно на самом деле. Люди, которые раньше тоже скептически относились к Зеленскому, сейчас его полностью поддерживают, но это само собой в такие времена поддерживают, да, конечно, президента. Но кроме того, под большим впечатлением от того, как он вырос и как достойно он себя ведет. И я абсолютно с этим согласна. Я сама это. Я согласна, но в этом контексте я все-таки хотела бы, чтобы, если мы коснулись этого, все-таки переговорный вопрос, чтобы в переговорных вопросах, если обратите внимание, когда-нибудь будете, ну, можете искать там Владимира Грызка, Валерий Чалы, это дипломаты такие, которых хотелось бы видеть в переговорных группах. Зеленский, конечно же, сейчас ведет себя отлично, молодец, да, просто да. Вырос но парень, сейчас... это правда. То есть ветер истории его вынет. 30 лет назад, я извиняюсь за такие древние воспоминания, когда я был в Координационном совете Дем России, вот, был там комитет по международным делам, и мы много работали с республиками, 90-91 год. И мы ездили сперва еще, когда Дем России была только оргкомитетом, в Вильнюс, когда Горбачев бил блокаду Литвы делегации, а потом в 91 году был создан Демконгресс, который объединял демократов из всего бывшего Союза. В основном украинцы и россияне, но из всех остальных республик. И председателем его был Александр Емец, депутат Рады Украины, который потом погиб в автокатастрофе. Да, он погиб. Вот. И там были замечательные люди, которых уже нет в живых, а кто-то еще есть в живых, но уже в очень глубокой старости. Я знаю, Юрий Бадзио там был членом руководства. Бадзио. Жив он еще или нет, я не знаю. Но я хочу вам прислать этот список, потому что я недавно его нашел. Там я как бы тоже входил туда, был в списке этого. У нас была маленькая организация в России, и мы там были вместе с моим товарищем по ней Игорем Сардеевым, сыном академика Сардеева, который был со мной в совете этой организации, вместе ее создал. А потом он уехал в Литву, эмигрировал. Вот, и я вам пришлю список украинцев, которые там были, и если вы посмотрите и узнаете, может быть, кому-то из них было бы интересно подключиться к нашему. Отлично, пришлите, пожалуйста. Огромное спасибо всем, кто сегодня присоединился. Огромное спасибо украинской диаспоре Атланты за то, что вы пришли сегодня. Я думаю, что беседа получилась очень продуктивная. Сейчас, наверное, самое важное, чтобы от нас были какие-то действия реальные. И еще я хотела сказать по поводу отношения сейчас украинцев к русским. Да, вот тут много кто говорил, что оно изменилось не в лучшую сторону. Вот на своем личном опыте я могу сказать, что я, к сожалению, потеряла очень много друзей именно из России, но я приобрела огромное количество друзей украинцев. Вот сейчас вот в эту ужасную ситуацию. То есть, ну, не все так ужасно в наших взаимоотношениях. Я думаю, что есть как бы пятно взаимопонимания. Конечно, мы переживаем эту ситуацию, наверное, так же тяжело, как и украинцы. Ну, по крайней мере, я за себя могу сказать, да. Ну, и мы все, естественно, надеемся, что этот кошмар скоро закончится. Спасибо. Спасибо, Юлечка. Но я хочу сказать, что нам нужно работать, потому что, чтобы такое не повторилось никогда. Вот мы все-таки соседями будем, ну, я имею в виду Россия и Украина, всегда будут, да, мы никто, никуда же не денутся страны. Поэтому нам нужно так работать, чтобы,
чтобы взаимоотношения были хорошие, вот именно россиян и украинцев, потому что, ну, милитари это не решит вопрос. Ну, хорошо, вооружится Украина от России, спрячется, да, ну, все равно же захочется общаться, поэтому есть надежда.